Ой, бляха-муха! Блядь! Тихо! Тихо, стой на месте! Блин, ну у нас видеопроектор. Моя коллега. Тише, нормально виноват. Кто виноват? Он, кто виноват? Так что ли, блядь? Пидорас. Ничего не говорить, потому что если они скажут, нам будет оскорбительно и противно. Пусть они молчат лучше. Если они скажут правду, мы сблюем. Ну, вы знаете, мне кажется, что иногда лучше сблевать. Это будет как-то оппозиция, как да, для общества. Вы все-таки отлично, отличная женщина. Юридических и фактических обстоятельств дела. В связи с этим ведомство направило ходатайство о пересмотре принятого постановления. Накануне коллегия из 5 судей изучила обращение об обжаловании. Сегодня она огласит свое решение, отправлять ли дело на рассмотрение в Большую палату Европейского суда, которая вынесет... Ёбаный ты в рот, блядь! Пиздец! Да что ж такое, нахуй? Блядь. Ебить твою налево, это что такое-то?